Ты прав, Зеленый. Там пожар. Но, похоже, пожарная Фиона уже спешит. О, нет. Мама-грузовик и малышка играют в догонялки. Они гудят слишком громко и не слышат сирену Фионы. Фиона, пора тебе поставить сирену погромче. За дело, мастерята! Установим Фионе новую сирену! Итак, нам нужна громкая пожарная сирена. Готово! Давай попробуем, Фиона. Совсем не то. Это звук дверного звонка. Попробуй еще раз. А это уже рык динозавра. Нам нужно уи-уи. Это правильный звук, но он должен быть намного громче. Этот конус сделал тебя громче, Желтый. Может, мы найдем что-то похожее и для Фионы? Вот теперь звучит как надо. Пока, Фиона. Спасибо, что приехала в наш гараж.